Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав. Последствия храпа. Храп – это патологическое нарушение дыхания во время сна. Храп является причиной нарушения метаболизма, гормональных сбоев, гипертонии, ожирения, инфарктов и даже мужской импотенции. Важно установить причину храпа и провести его лечение. Именно это поможет уберечь свой организм от смертельно опасного заболевания – сонного апноэ. Для апноэ характерны нарастающие звуки храпа, которые внезапно прекращаются и также внезапно набирают силу. В это время человек испытывает нехватку воздуха, так как доступ к нему перекрывается расслабленными небными тканями. У больных апноэ отсутствие вдоха может быть несколько сотен раз за ночь, а каждая такая остановка дыхания длится в среднем 1,5 минуты. Помните, храп – это нарушение в нормальной функциональности организма, поэтому обязательно следует обратиться к отоларингологу для диагностики причин храпа и для подбора эффективного для вас лечения. Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав.